люльки, висевшей среди хаты, лежало годовое дитя. Шепчиха лежала, а потом слышит, что за дверью скребется собака. Однако ж думает, дай-ка я ударю по морде проклятую собаку. Не успела она немного отворить, как собака кинулась промеж ног ее, и прямо к детской люльке. Шепчиха видит, что это уже не собака, а паночка, она схватила дитя, прокусила ему горло и начала пить из него кровь. Видит, что паночка к ней идет, и на чердак. Кинулась на нее шептун по утру. А вытащил оттуда свою женку всю искусанную и посиневшую. И умерла глупая баба. Ви, <говорит> <говорит> Николай Гоголь.